Вот вы бы пошли в театр, если у вас сильный кашель? Вчера я задался этим вопросом, потому что на спектакле было так много кашляющих людей. Казалось, кашель доносился то слева, то справа каждые 5 минут. Я никого не упрекаю. Всем желаю крепкого здоровья. Но просто я понимаю людей, которые приходят с кашлем, потому что давно охотились за билетами, давно планировали поход в театр. Вот наступает этот день, и как-то вот отменять все это из-за какого-то кашля. Странно, даже обидно, очень обидно. Но при этом есть другая сторона, да? Ты там раздражаешь остальных. Ну ладно, опустим вообще то, что раздражаешь, неважно. Скорее больше то, что ты кого-то заразить можешь еще, ведь все очень близко сидят. Что вы думаете по этому поводу? Даже не что думаете, а вот вы бы пошли с кашлем на спектакль или отдали бы билеты своим знакомым?